Ну, я вам скажу, что приехали в Николаев, сразу спустили нас в подвал, потому что обстрел был Николаев Андроа этим шахедами, короче, летел. Ну, дело в том, что мы просидели там сейчас до 4 утра. И в некоторых углах, я вам скажу, я слышал, даже ребята молились, я было где-то человек 70, наверное, в том подвале сидел. Потом, когда эта тревога закончилась, все подняли наверх, на второй день за 15 минут все прошли комиссию по Всех, Все ну, полностью, без разговоров, без ничего. Короче, вышли мы, до вечера все получили форму спортивные костюмы и кроссовки как инкубаторные, всех одинаковые кроссовки, всех одинаковые спортивные костюмы. Мы сразу пошел типа, за дела. Ну тут после обеда нам сказали, ребята, вы едете в учебку на Ну, уехали мы в учебку, с учебки вернулись и уже и сразу нас скинули. Мы приехали ночью в Николаеве, приняли где-то около 12 ночи 200 человек в один голос под фонарик приняли присягу. И на утро, в 9 часов утра я уже сидел в автобусе на Поковском направлении ехал. Приехали мы туда. Там я скажу, что первоначально было ну, страшно, потому что приехал, учебка учебкой, когда ты уже понимаешь, что тут летит, взрывается, а реально одеваться не могу. И первое время было страшно. Потом начал привыкать и когда э -э, там был замкомандира, типа, ну он больше как какой-то там завкос, послал нас на блиндаж ящики из-под танковых мин забрать. Он говорит, блиндаж делаем, чтобы земля не обсыпалась. Mm -hmm. Приехали, садик разорванный двухэтажный. И помню, не было стены, просто фундаментный блок. И я по нему хожу. Один прилет, второй прилет, возле нас комбайн стоял, третий прилет в компанию. Я стою в футболке, ни бронежилета, ни каски, ничего. Чисто пиксельные штаны, футболка и кроссовки. И тут осколок отбивает кусок стены пару метров от меня. Короче, мы убежали, приехали на место. И к нам сразу командир типа, что привезли 12 ящиков. Говорю, а кто нас во-первых предупреждал, что там обстрел будет, во-вторых... Вы послали нас без брони, без ничего туда. Вы сами понимаете, чем бы это закончилось. Но нам сказали так. С ухмылкой говорит, не переживайте, вы расходный материал, так что завтра приедете. Ну, это было первое впечатление, как относится вообще к нам. К обычным там солдатам, штурмовикам, рядовым, там, не считая офицеров. Короче, э, пробили Донецк, это еще так, это легкое было понятие, что такое война. Когда уже приехали мы на Херсон, и нас две недели тренировали по, на Ингульсе, который выходит на Днепр. Ага. Это речка там есть такая. Да. Это зима, собирались выходить, Днепр замерз. Они что умудрились железную лодку туда послать? и с лопатами лед рубать. Центр Днепра не замерзший, а от берегов замерз. Поехали рубать, никто не вернулся. Всех накрыли полностью артиллерией. Потом Дож... дождалась, дождались мы, когда лед размерзся. В 3 часа ночи, помню, заехал водитель. Nissan Navara. У нас 4 человека ехало, потому что это те, кто должны были сесть на мотор, на лодке. Мы приехали в гараж, там протока, я не помню, как она, конечно, называется. Мы уезжали с Никольского, это Ингулет с И там, ну, это, короче, протока на проходит. Это 14 километров до Крыма. Казачьи лагеря, Крымки. Это в Крым, как самые конкретные боевые действия. Это левый берег. И в 3 часа ночи нас привезли четверых туда, на этом джипе. И водила, короче, насыпал на торпеде машины дорогу такую здоровенную. говорит, давай, будешь говорю, перед выходом. Я говорю, да нет, пойду, наверное, я туда трезвый. Пацаны, что были со мной, сзади сидели, те, короче, занюхали эти дороги. Но суть закончилась тем, что ни один из них не вернулся. Mm -hmm. Потому что они были там под феном таким, именно отбитые. Они, я видел, как они ломились туда, не умудряясь там спрятаться. Mm -hmm. Там кусок бетона плиты лежал, прилет идет, он стоит автоматом, машет и кричит, потом куча земли такая поднимается сверху с черным дымом, когда снаряд взрывается, от пороха черный дым поднимается сразу. И земля, все это осело, человека нет. Вот только что тут стоял орал, бах, не мог Вот чем закончилась ферма. А там именно всех выходят туда. В основном вот это, на луфинчики, фены. алкоголя там нет, потому что ну, ты не пролезешь, там что-то надо такое. Ну и, короче, закончилось с тем, что начали оттуда мы уходить, нам надо было забрать. Мне, короче, лодку надо было забрать 16 человек, а реально садилось 8, должно, именно местов на 8. Но там садились кто как мог. Короче, до, пе, до поворота с этой протоки там, конка, она называется, вот этот поворот, конка самый тяжелый был, они посыпали этот поворот кассетой, она как жабка вот по воде запускает, Так пуль-пуль-пуль-пуль попадала, я, я его не видел, не знаю никогда, мы изучали там, какие мины бывают, какие снаряды бывают, кое-что это. И когда вот это по воде посыпалось, я не понял, думал осколки, потому что по берегам снаряды прилетали. Как оно начало с воды взрываться возле лодки, а лодка пластмассовая. Просто пена внутри задутая. А вот только тапки вот эти, резиновые у нас. Вот такая же штамповка. Только она восьмиместная. И суть в том. В большом тапке плавали. Ну видели видели в интернету, как их делают? Да. Ну, так же самые лодки эти дела, мы смотрели и короче когда шел выход чтобы понимали вот так как сидят на бортах никто старался даже не держаться у кого нога в воде а кого этого начали уходить там был катер стоял в конке это он был как первый маяк перед выходом на Днепр. Это оппорации, надо было сказать, прохожу катер. Здоровый такой. Ну, дорогая была техника чата Суть в том, что дошли мы до катера, оставалось метров 400. Я сидел, как вот вспышка фотоаппарата, когда она моргает. Если видели этот момент. Вот этот, этот момент я видел, как упал 82 миномет. Она где-то вот как двухлитровая бутылка с пропеллером сверху и на, на носку у нее как э, капсуль типа ну своеобразная такая он только прикасается и сразу взрыв он так хлопнула взрывная волна до такой степени сильная что я вам скажу лучше на улице наверное лежа на асфальте получить с ноги по лицу это легче намного чем взрывной волной сразу свист сильный в ушах ничего вообще не можешь понять, что происходит. А лодку как разорвал, ее сразу с разворота в берег кинул. А шла она на полном ходу. чтобы вы понимали, вот этих 16 человек, что со мной выходило, по концовке у берег на этом куску лодки влетел я один. И берег оборванный, метра полтора высотой, корни висели. Я как по канатам в секунде туда залез. А был типа комбеза такой здоровый, берцев туда залазишь, воду не пропускает. Я провалился сразу на этих островах, а он получается там типа как болото, острова такие. По поясу болото провалился, и оно невозможно идти. Я начал раздеваться, скинул с себя этот э комбез, потом понял, что я и в берцах не полезу. Берцы снял, штаны снял. Остался я в термухе одной. В носках. И вот это я на себя натянул только бронник и каску. Скажи, какое это было? 23 февраля. Я начал бежать. Они, они, начали, короче, дроны пустили. А их слышно, ты что, что улик? Жужжат со всех сторон. Короче, они ему скидывают, но не могут попасть, потому что ветки, везде деревья, но хотя эти деревья половина повалены от снарядов осколки, как свечки стоят. Где кусты, там целые еще. Но то, что болото и лед вот такой, его проламывает, вот проломался и по в болото, а лезть дальше не можешь. Через кабель, через... Да, а камыши там такие до двух метров, а то и выше здесь, по два ну не видно вообще ничего. Не понимаешь, куда тебе, влево или вправо. Я когда, мы когда выходили, нам сказали, когда заходишь туда, правая сторона наша, левая русская. Это два островка. Когда будешь выходить оттуда, говорит, не перепутай, если что. Говорит, наша будет левая, а правая будет их. И мне, когда лодку разорвала, меня кинуло именно в левую сторону. Именно сам бросок лодки был. При разорванном... Считай, пол лодки не было, просто кусок и мотор. И вот это меня, я не знаю, меня как то знаешь, как Бог или ангел толканул эту лодку в ту сторону. Я когда на тропу выскочил, есть норы, она выкопанная, ну я знаю, выше колена. И просто ветками накрыта, там какие-то тряпка была или плащ, палатка там висела, что-то такое. Грязное. Я просто увидел эту дырку туда, я нырнул, потому что дроны со всех сторон. А это было где-то пол восьмого утра. Семь, пол восьмого. Ну, короче, уже светло было на улице. Я нырнул туда, там вода стоит с болота. Я там стянул себя бронежилет, лег на живот и накрылся к ним полностью по всей спине. И нож был с собой. Я понимаю, что у меня рация выпала. Одно единственное спасение, что на лодке остался рэп, который отгоняет дронов в радиусе 50 метров. Он как купол накрывает тебя. Там 4 антенны, вот так они стоят. Он, короче, электронным как-то отбрасывает. Его. И рация, по которой я могу выйти на связь и сказать, где я. Это один единственная вещь, что ножик мог меня спасти, это срезать рэп ремни. И я лег в ту воду и лежу с этим ножом в руках. И вылезти, честно, я боялся, потому что оно летело над головой и слышно. И дрон подлетает прямо к норе, к этой шторе. И я слышу, что он жужжит вот тут чтобы по камере высмотреть, есть я там или нет, бросать сюда или не бросать. А сверху веток чисто два ряда веток. Если упадет, то прогнет все, прозорнет. Я, короче, прочитал за полчаса, за минут 40 я там лежал. Я, наверное, очень вот наш. Так, чтобы написать, наверное, на все страницы Библии, наверное, влезло. Столько раз я перечитывал и молился, и просто так просил Бога своими словами там. Потом я не знаю откуда, у меня просто этот страх, как в секунде он пропал. Или я сейчас выйду, пробегу к лодке, там этих 200 метров. Или просто, ну, у меня возможности больше не будет. Я вылез оттуда, подбежал к лодке с этого обрыва, спрыгнул. Лодка была где-то почти по поясу в воде потопленной. Я нашел рукой рацию там, где я сидел. Она в том месте и выпала. У меня так на пальцах шрамы остались, когда антенну отрезала осколком. Я поднял ту рацию, антенны нету. Моторола штатовская. Я нажимаю кнопку, а красная кнопка горит, работает. На полчаса воде полетал. Я когда вылез на берег, срезал этот рэп, пообломанные а антенны были на рэпе, но он все равно отгонял. Пролез я по болоту, я не знаю сколько, я там, там такой стресс был, что я не мог ни считать, ни смотреть длину этого всего. Мне там казалось, что я там находился неделю, хотя я там был по большому счету каких-то полтора часа времени, пока меня э, выкинули оттуда, не, не могли подойти, не подпускали. Я вышел на связь, вообще случайно возле дерева услышал, что проходит волна наша. Я начал по раз 10, наверное, повторять, потом меня услышали, там по позывным. Услышали, мне сказали, мы тебя слышим. Потом ответ пришел, мы тебя видим, я вижу, дрон наш висит. Мы тебя видим, говорит, пока спрячься, сейчас за тобой придут. Вот это где-то часа полтора, я лежал в болоте, в открытой местности, просто дерево завалило, я залез под это дерево, лег в болото и в лед просто, и лежал в этом броне, Держал реоперацию и все, больше ничего. Даже автомата уже при себе нет. Лежал, услышал, что мотор крутится на протоке. Я начал туда лезть. Когда я уже вылез, увидел лодку нашу. А в лодке лежал пацан, по длине лодки, лежал вот так, на спине, по всей длине и молился. Белый полностью, как стена. И он подошел к берегу, тот, что на моторе сидел. Я спрыгнул с этого, отвечаю, прыгал, как рыба, в пластмассовую лодку. Я не думал, что если я себе что-то поломаю, там, ногу, руку или хребет. Мне главное было, чтобы меня забрали. Я когда нырнул в эту лодку, и этот, что лежал, он должен был, если вдруг пройдет какая-то ситуация такая, что надо будет делать эвакуацию, он должен был прийти на лодке за мной. Или там за... Короче, за одним из четверых нас. Он лежит, я говорю, я просто упал и такой говорю, что ты не пришел за мной. Он говорит, я застал. Ну, дальше у меня уже просто не было слов. Я сразу как в шоке, я мог все говорить. Когда мне медики уже начали вытягивать, я уже как в тумане начался. Они под руки вывели и все сразу накололи капельницы. Через час я был уже в Херсоне, в областной больнице. Снова меня накололи, я начал ходить там. Но голова какая-то как кувалдой дали. Я позвонил, помню, Дмитрию Владимировичу. Он взяла Наталья Владимировна тут. У меня лицо поцарапанное ответа как от взрыва, пластик вот он, от лодки поотлетал порезанная, кровь повыступала. Они, видно, где-то кофе пили, где-то сидели. Она еще такая, что по видео. Говорю. А что этот, я так понял, у них там приколы между собой какие-то были. Они в хорошем настроении были. Я говорю, вот только с нуля, говорю, медики достались пацанам. Говорю, в Херсоне, в областной больнице. Ну так, общались, слава богу, что живой. Вышел. И я вам скажу, что после того, я как бы чуть-чуть, пере... не чуть-чуть, а нормально я переосмыслил свою жизнь, что по отношению вот к вере в Бога. Потому что на тот момент, знаешь, здесь как вы находитесь в миру, там дома или там в кругу друзей, где бы вы, короче, не находились. Вы все равно найдете, кому пожаловаться, кому сказать помоги, кому обратиться еще. Но в тот момент, когда был я там, там нету никого. Ни мамы, ни папы, ни брата, ни свата, ни друга, ни кореша, ни собутыльника. Ну нет никого. Кусок снаряда, который летит по тебе, или дроны, что над тобой висят. Мороз, холод, минус, лед и болото. И одна надежда, что может быть за тобой придут и ты лежишь молишься, и тут сверхъестественно, потому что, ну, другого слова я не могу на тот момент сказать. Нет. Та лодка подошла через снаряды, там как заходить с Днепра, входить в конку от элеватора, там сразу начинают крыть. Хотя реально нету ничего, ни просмотра, потому что они находятся за 3 километра, но они уже видят, что идет мотор туда. И они уже начинают накрывать. И пацанам получилось зайти, забрать. И когда мы шли по Днепру, я лежал в той лодке ровно. Я через борты не видел, что происходит. Я только слышал, как возле нас. Свист и прилет прямо в воду. Свист и прилет. И все 14 километров, что мы возвращались, ни осколок, ничего не зацепило эту лодку. Вернулись целые. Кто сидел на моторе, и целый тот, кто лежал возле меня. Так что я думаю, что тот момент Бог послал ангела-хранителя, который откинул те все прилеты, те снаряды, вывел, помог пацанам подойти, забрать и вывести. Так что вот такой момент по поводу веры, что я вам скажу. Бывает, знаете, один единственный случай в жизни, который может поменять человека, дать ему понятие, чтобы он обращал... Внимание, потому что, ну это не может Здравому уму вложиться, что оно так Это не совпадение Такого а не а бывало а В тот момент, что было Это я вам скажу Сейчас, может быть, там где-то с кем-то Я что-то могу поругаться Но поверьте, то, что прошел и посмотрел Там реально некоторые выходили Сразу ехали в дурку Съехавшей крышей Но я, слава Богу, оттуда вернулся а Еще бы в Москву. Но все равно, где-то оно в глубине души там осталось, понимаете? Ну, не дай Бог, конечно, этого кому-то что-то видит. И когда те кричат на берегу, братик, помоги, ты начинаешь за руки его за броник тянуть, поднимаешь его с воды, вот только что он с тобой разговаривал, сидит, поднимаешь его с воды, у него ног нет. И ты его просто бросаешь на месте. Не цепляешь его, ничего. Не ни турникет, а ничего. Потому что это тяжелый трехсотый. Реально вернуться ты его, он не доживет. А с собой нести, если ты идешь только туда, на штурм. Это считай себя похоронить. Так что такие нюансы бывают, что... Я вам говорю, что многие ребята, многие даже, после первого выхода на ноль, которые вернулись живые, и которые шли при мне на второй выход, <coughs> они все вечером звонили замполиту и просили, пришли капеллана перед выходом, пусть промолит. Потому что так просто никто не выходил в последнее время. И при мне вышло, было 12 человек с нашего взвода, и все 12 вернулись После того, как капеллан их провел И всех лично отправил на ноль Он их провожал до самого, можно сказать, ну, Я это лично видел Все ребята вернулись Отбыли э, две недели А сказали, что едут, как обычно нам говорили На три дня поддержите позицию Ва-пол полмесяца, 16 суток Бывало и месяц, некоторые попадали так что я вам скажу, что Верьте, сверхъестественная сила Божия есть Аминь. Есть Аминь. И с этим даже не поспоришь И спору нет А кто себе играется Шуточки, играйтесь дальше И смотрите, что происходит в миру Кто доигрался Кого уже с нами нет Те думали тоже, что шутки, шутки не бывает это шутки. Аминь. Аминь.